Николай Рубцов. Березы. Я люблю, когда шумят березы, когда листья падают с берез. Слушаю, и набегают слезы на глаза, отвыкшие от слез. Все очнется в памяти невольно, отзовется в сердце и в крови. Станет как-то радостно и больно, будто кто-то шепчет о любви. Только чаще побеждает проза, словно дунет ветер хмурых дней. Ведь шумит такая же береза над могилой матери моей. На войне отца убила пуля, а у нас в деревне у оград с ветром и дождем шумел, как улей. Вот такой же желтый листопад, Русь моя, люблю твои березы, с первых лет я с ними жил и рос, потому и набегают слезы на глаза, отвыкшие от слез».